Всем привет из солнечного Крыма. 1 апреля. Никому не веря. Маршрут дня. Орджоникидзе. Коктебель, Орджоникидзе. Едем на смотровую площадку в Коктебеле пить чай. Такой вечерний выезд. По горам поедем сейчас. Там, где люди ходят пешком с Орджоникидзе в Коктебель. Один там в комментариях писал в Ютубе, выложил маршрут, ну вот этот Орджоникидзе в Коктебель и назад. И вот он пишет там типа: да я пешком прошел с Орджоникидзе в Коктебель. Пешком прошел. Я тоже пешком могу пройти с Орджоникидзе в Феодосию или в Коктебель, какая разница. В общем, такие комментарии пишут дебильные, что он прошел, там не прошел, там всякое там разное. Да хоть на вертолете ты пролетел. Мне-то что? Или там: да я на типа простом стелсе пол Крыма объехал. Ну типа вот я герой там. Да, каждый ездит на чем хочет, на чем может, где хочет, там и ездит. А то, что кто где проехал, кто куда заехал, это такое. Нравится — смотри, не нравится — не смотри. Начинают там писать всякие умники, что он там прошел, он там не прошел, он там проехал, там не проехал. Так что так вот, да. А у нас сегодня 1 апреля, у нас сегодня где-то плюс 17. Плюс 18, где-то так. Но ветер, да. Ветер такой прохладненький. Но тем не менее, ветер не ветер. Мы едем куда-нибудь, едем. Да тут сейчас особо многих таких, вот, например, в Судак, в Новосвет я пока не езжу, потому что там спуск есть Судака. Судака, да, забыл, как этот называется, поселок. Вот. И там вспотеешь, а потом там можно
замерзнуть. Я пока не езжу тем маршрутом. Ну вот из Судака, например, из Нового Света. Так, сейчас тут надо переключить. Вот. Я пока езжу здесь по месту, пускай потеплеет, потом уже, да. Там спуск такой приличный. После солнечной долины там небольшой участок проезжаешь. И потом идешь на спуску, аж что это ворота открытые. Заезжаем в небольшой лесок, чтобы подняться наверх в горы. Тропа левее была, надо было поехать по той тропе, посмотреть, что тут за тропа. Ну ладно, поехали нашей дорогой. Да, сейчас просто ветра постоянные. И когда на спуске ты идешь километров 40, и ветер, это вообще тебя продувает просто насквозь, нафиг. Просто насквозь. Вау-вау-вау. Заедем сейчас здесь или нет? Должны заехать. Вау. Вау-вау-вау-вау-вау. Вот и заехали наверх. Почти. Чуть-чуть осталось. Погнали, погнали, погнали. Тропа здоровья.
Сейчас подключим эту камеру Insta 360. Так, камера подключена. Теперь ее надо одеть сюда на руль, камеру эту. Погнали, городские. Да, ветер. Ветер везде. Хоть в горах, хоть возле моря. Везде. Но, конечно, в горах ветер прям вообще конкретный. Там вот я поднимался, внизу поставили машину. Он бы на той машине сюда бы не поднялся. А вот если б на джипе, только таком, который не жалко, типа, ну вот ездят же сюда. Азики вот эти старые. Но дело в том, что они не вот этой дорогой заезжают сюда наверх, как вот я. Они заезжают другой дорогой, там через лес другой, там где лучше. Вот. Это я заезжаю этой дорогой, потому что мне в принципе все равно, где заезжать. Так, вот мы наверху поднялись. Красота, ляпота. Ну, вроде не такой прям уж сильный ветер. Есть, но не такой прям уж сильный.
все время тупо вообще. Какой-то 1-2 дня не было. А так все время ветер, капец. Все время. Вот весенние ветра. Зимние ветра, переходящие плавно в весенние. Фух, да. Асфальтированная дорога в самом низу. Так, будем подниматься наверх. Капец тут дует. Капец. Подняться. Да. Не, на 51 везде вообще кайф. Вот на 50 везде она практично такая прям ощутимая нагрузка. А вот на 51 вообще залетаешь. Просто залетаешь. Ляпота. Красота.
сыпуха здесь. По сыпухе я ездить не люблю. Хотя примерно с такого спуска я спускаюсь. Ладно, мы здесь пройдемся. Готов ехать? Нет, не готов еще. Не знаю, как можно по такой сыпухе спускаться. Мне кажется, здесь наклон сильнее, чем там, где я спускаюсь. И хотя здесь по траве можно спускаться. Ну ладно, мы сейчас пройдемся, да, здесь еще чуть-чуть. Ну, джип Туре спускается там по другой дороге. А здесь ветра нету, здесь теплее. Что, погнали?
Отсюда видна беседка разваленная. Тропе здоровья. Сегодня на этой тропе здоровья. Сегодня на этой тропе здоровья. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не делать сегодня на этой тропе здоровья. Вон мы оттуда приехали, спустились. Что делать? Ух ты, тихо. Что мне делать сегодня? Пойдет. Поедем сюда.
dancing. Травушка зеленая, как будто уже весна прям. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сейчас будем подниматься опять наверх. Dancing. Где вообще никого нету. А ну и понятно вообще. Не сезон же. То если бы сезон был, то да. Ух ты. А так не сезон. Что? Народ. Конечно, народу нету. Солнце светит. Жарко. Жарко. Вот такой вид на тихую бухту. Пустую. Пустая тихая бухта. Столбик кто-то уронил. Да, никого. Никого. О. Фу. Погнали.
куда я свернул не туда. Да, пусто, никого нету. А что тут люди проедут аж когда? Аж в начале июня. Местные сюда не ездят на шашлычок, например. Местные в какие-то другие места ездят. Машины стоят там возле ихнего этого сторожевого пункта пропуска. Ого, тут трава как заросла. Тут не убрали до сих пор ничего. Песок он. Не проедешь. Попробуем сейчас, но не знаю. Буксовать. О, ля, проезжаем, ничего себе. О. Ничего себе. Проехали. А в тот раз я не мог что-то проехать. О, выехал. Бля, тут развалило все. И тоже не хотят ничего сейчас сделать. Типа холодно. Думают, может еще будут ветра. Думают, ну его в баню. Пускай уже потеплеет. Да, наверное, в мае, наверное, я думаю, возьмутся. В апреле, мне кажется, еще. Ну, может, к майским праздникам подготовят. Ну, там, да, с 1 по 9 мая. Типа там выходные могут и местные приехать на шашлычок, бурундучок. Может, да, скоро и возьмутся за восстановление беседочек. Да. Так, где бы нам тут проехать? Вот здесь есть проезд. Да. Кто-то он ходит по горам вверху. Тут разломило.
тоже заросла. Продолжение трапы здоровья. Солнышко, хорошо. Поехали дальше. Сейчас же в Коктебель просто так не попадешь. С этой же стороны часть набережной закрыли. Теперь приходится по трассе объезжать пол Коктебеля. Да, в этом году Коктебель в жопе. Люди, блин, которые сдают жилье, у которых жилье находится близко к этой стороне набережной, потому что я сомневаюсь, что люди будут бронировать жилье ближе к той стороне набережной. Ну, нет, даже не так. Я сомневаюсь, что люди будут бронировать жилье вот в этой стороне, где закрыто, чтобы ходить на пляж, вот тот, где часть набережной открыта. То есть это по времени минут 20 идти пешком, 15-20, чтобы попасть на пляж. Вот. А если не будут бронировать по этой стороне, где закрытая, то будут бронировать там. Но там же на всех мест не хватит. Так что ехал. Я бы, конечно, в Коктебель бы в этом году не поехал бы. Поехал бы в Орджоникидзе или Феодосию или в какое-то другое место. Подождать, чтобы они уже сделали набережную, и через год уже проехать. Так что как-то так. Да. Как-то так. И тем более там в Коктебеле, где открытая набережная будет в этом году, там пляжи узкие, вообще маленькие. Я не знаю, как там вообще будут люди загорать, отдыхать, купаться. Там вообще мне пляжи эти никогда не нравились. Ну, а есть людям нравится. Так, я хотел поехать по вот этой стороне с красивыми видами. Направо что? Ну да.
направо, потом налево. Прыг, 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 скок, скок. Ой, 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 ой. Дорога ведет сюда, в эту сторону еще. Так, где тут сворачивать? Нам надо сюда вот. Поворот не туда. Поворот не туда. Что там собаки, интересно, есть уже или нету их? Фух. Так, но тут спуск такой крутовасенький. Я, наверное, пройду здесь. Летом я, хотя один раз, когда мы здесь ехали, я летом здесь спустился. Вот там на повороте том. Только так стремновато было. Но дело в том, что летом едешь налегке. Просто там вот в конце тормозить надо и поворачивать как бы так опасненько. Поворот такой здесь опасный. Но летом я проехал, ну, потому что налегке. Ничего не мешает, никакой там сумки, ничего нету. Вот здесь можно спуститься. Камни наложили, блин. Ой, тут канава какая-то. Канава. Заскочим его там. Интересно. Надо разогнаться. Надо разогнаться, чтобы заскочить. О, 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 о. О. Ну а тут все, да. А надо было ехать. Кстати, что я соскочил? Надо было ехать. Блин. Но сейчас я уже здесь не поеду. Сейчас включим помощника.
помощник. Надо было ехать, что я соскочил. Ну ладно. Фух. Пройдемся здесь. Фух. Тут 900. На углу. Ух ты, ля-ля-ля-ля. Потащил. Так, а я не помню, мы здесь выезжаем или нет. Сейчас посмотрим. А, наверное, нет. Ой, что такое? Что-то щелкает. Или выезжаем? А не, выехали. Фух. Красота. Фух. Тропа такая прикольная, с таким видом. Так, тут надо переключиться. Прям так узко. Красота, ляпота. Жарко стало. Фух. Подъемы. На подъемах жарко, блин. Что-то строят, ага, участок, домик кто-то строит. Фух. Летом здесь куча палаток стоит.
люди ночуют в палатках. Но, скорее всего, на все лето приезжают, или там на месяц, на 2. То как. Морем пахнет. Так, ну что, поехали. Поехали пить чай на смотровую в Коктебеле. Наше любимое место. Да, пусто. Пусто, грустно. Сейчас веселее всего в Алуште, в Ялте. А там кайф, да. А здесь, в поселочках, вообще печалька. Грустная печалька. Так, ну там понятно, там закрыто все. Надо на трассу выезжать и ехать в конец Коктебеля. Коктебель-Сити. Да, продам. Тут он продает участок в Коктебеле. Огорожены, начали строить и бросили. Интересно, там она цена такая, что да, этот участок стоит долго. Здесь в Коктебеле тихо, нету ветра, а в Орджо ветер. Вот так. Лекс. Гостиница Лекс. Большая гостиница. Наверное, номеров 30-40 есть. Все, нам только на террасу надо выезжать. Ограничение стоит. Надо снять ограничения.
холод, Коктебель. А тут ветер уже. Там не было, а здесь есть. Ну ладно. Есть и есть нам-то что. У нас есть кнопка турбо. Кнопка турбо. Фух. Да, погодка никак не весенняя, блин. Катает уже весна, настанет. Ну вот было 20, да, но все равно прямо чтоб весна нет. Одеты. Раньше, блин, лет 8 назад или 10 мы уже в начале марта ходили в шортах, в футболках. Да, как-то так. Что там? Едет кто? Пропустим сейчас вот этого. А, еще едет. Давай, проезжай. А сейчас, блин, штаны, кофты, блин, еще куртка сверху. Ну а что сделаешь? Ничего не поделаешь. Такая вот погода сейчас стала. Погода поменялась, блин. Погода поменялась.